Видели вроде бы идеальный фасад, но на нем очень много блоков от кондиционеров, как грибов после дождя. До монтирования фасада в данном доме мы проложили трассы от кондиционеров и вывели все блоки на заднюю подпорную стенку. Это было сделано для того, чтобы они не портили внешний вид фасада и чтобы в комнате не было вот этого гула, который мешает спать по ночам. Именно такие мелочи отличают просто дом от умного дома, в котором комфортно и удобно жить.